Ах! Я тебя сколько раз говорила сюда не ходить. У тебя мало игрушек? Ты лезешь в окно. Зачем в окно лезть? Нельзя этого делать.
Степа! Степа! Ой, скажи, Мария, мама какая-то красная, ну, белая, не желтая. Ну, не, ну такая картошка вообще. У меня вот, допустим, у меня соседка, когда угощала, у меня вкусная картошка. Но маленькая.